Голи Как вы ты, брат, знаете, все что хорошо, голи. все нормально? Да, альхамдулилlah, пойдет, пойдет. Этот, тут, наверное, ну, весь Таджикистан, да, наверное, сидит в прямом эфире. Смотри, брат, все задают вопрос, Тамаев, ты сколько денег отдал Абдурозику? Все, смотри. Смотри, прямой эфир. Давайте вот так, давайте на русском. Да. Шурат, ты по-любому русский язык знаешь. Да, да. Кто вверху? Как тебя зовут? Усоев Голиб. Ты русский не Голи. знаешь, да? Да, Нет, да. я не знаю. Понятно. Салам алейкум. Смотрите, я только, ну, давайте на русском, потому что тут сейчас мои тоже зайдут люди. Сейчас я увидел у барона видео, где, ну, недопонимание между бароном и Абдурозиком. Я когда увидел, я не поверил, потому что для меня это, чтобы Абдурозик и барон поссорились, это то же самое, что отец поссорился со своим сыном. Ну, это, ну, нереальные вещи, конечно. Я не поверил, я позвонил барону, говорю, ты типа, что такое, говорю, что за ссора, говорю. В итоге он мне объяснил, что и как. По поводу, сколько я заплатил барону. Я обещал барону 600 тысяч заплатить, но заплатил 440 тысяч. Объясняю почему. Я говорю, барон, говорю, у меня расход большой, говорю, на этот ролик. Давай так, ты мне скидку сделай по-братски, 440 тысяч нормально. Он говорит, брат, никаких проблем нету, 440 тысяч бери, отдавай, и все нормально, короче. Я ему отдал 440 тысяч рублей барону, когда он был в Москве, ну, в Махачкале. Ну, это за несколько роликов, да, брат? Да, брат. Не, смотри, это как было? Это, да, это был первый ролик, когда мы снимали, помнишь, первую Да. встречу с Абдурозиком? С аэропорта. Да. Да, и потом пресс-конференция. Да, брат, два Ладно. ролика, брат. Я купил, билеты купил в одну сторону. В одну Москва сторону, да. и, Таджикистан, Москва. И все. Все другие расходы принял на себя Далер. Вот, он оплатил машину, бензин, еду, все, короче, он расход сделал. И я там копейки оставил, все расходы он на себя взял. За это ему большое спасибо. Я 440 тысяч отдал и купил 2 билета в одну сторону, и все. Так что мы виноват, брат, что его подняли до такой уровень, что Не, он знаешь, улетел. какая тема, брат, смотри. Я до конца еще не могу поверить, то, что, к примеру, как говорит, да, что Абдурозик кинул барона. Я хочу завтра позвонить Абдурозику, поговорить с ним тоже, посмотреть, что он скажет. Мне кажется, просто каждый человек может ошибиться. Мне кажется, чуть-чуть Абдурозик ошибся, потому что он обиделся, может быть, где-то ему там соврали, может быть, и все. А так, мне кажется, что завтра ему надо позвонить, объяснить ему, Абдурозик, что в данном случае ты не прав, как бы это ни было бы. Он не поймет, брат. Мы ему 2 часа объяснили все. 2 часа. Личная встреча была. 2 часа объяснили, он никак не хочет понять. Он нам сказал, что хорошо, братья, я вас понял, я пойду спрошу, если они мне соврали, я приду к вам. Я приду к вам. Смотри, ну они сказали, что дали большие деньги, и там еще люди были, очень хорошие люди, из Дагестана были, брат, и из России были, когда мы сидели. И они все ему объясняли, что эти 2 парня, которые с тобой, это твои братья, начали с тобой с нуля. Как ты можешь их бросить, говорит он. Он очень влиятельный человек и в Дубае, и в России. Он говорит, пусть докажут, что не брали деньги. Там сидит один партнер, их 2, один арабка, один русский. 2 партнера сидит, и Абдурозик сидит, и еще 2 человека сидит. Ну, барон спросил, брат, имена не буду называть, хорошо? У русского партнера спросил, брат, вы в первую встречу нам дали столько же денег. Правда? Сказал, правда. Мы от этих денег пришли, больше половины дали твоему отцу. Это правда? Он сказал, Абдул сказал, да. Мы купили бытовую технику твоей маме в твой дом. Он сказал, да. Это посчитать, это где-то 13-15 тысяч долларов, плюс-минус. Ну, что еще? И когда мы знаешь, как второй я, раз... брат? Смотри, брат. Да, я договорю, брат, хорошо?
И второй раз, он сказал, что второй раз, когда мы пришли, 1,5 месяца остались, нам дали еще больше денег. И он сидит рядом, русский партнер. И барон спрашивает русского партнера: ты нам дал деньги за второй приезд наш? Он говорит: я ни копейки не заплатил вам. За второй раз. Я ни копейки не заплатил вам. За третий раз, который я с ним пошел, за третий раз я с вами пошел, ты заплатил нам? Он говорит: я ни копейки не заплатил, кроме тех денег, которые было 3 рекламы. 3-4 рекламы было, за которые там смешные суммы. В пределе 5-6 тысяч долларов было. И от этого мы им отчет дали, как все есть. Я им показал и сказал, что приводите ту арабку, которая сказала, что дала большие деньги. И вот она не пришла с нами на встречу. На завтрашний день мы звоним, говорим, что отдавайте нам Абдурозика, мы должны его отвезти домой, отдать отцу. Она Смотри, говорит, у меня она... такой вопрос. Какие деньги готовы эти арабы ему дать? Я се договорю, до этого дойду, брат. И мы завтра в обед у нас был чекаут с гостиницей. Мы вышли, где-то звоним, не поднимаю, звоним, говорим: приезжайте на встречу, мы все нам объясните, что творится здесь. И они говорят: если вы не хотите по-хорошему улететь в Таджикистан, мы вам организуем, что вы никогда не полетите в Таджикистан. Такое было. У нее руки длинные в Дубае. Нам сказали, что не хотите, вы никогда не пойдете в Таджикистан. И позвонили отцу Абдурозика, там весь разговор есть в Ютубе. Он сказал, что оставьте его в Дубае, потому что им обещали купить дом в Таджикистане, купить дом у них в Кишлаке и еще купить дом им в Дубае. Это ответ на твой вопрос. Там барон на таджикском сказал, я тебе же перевод сделал, вот Асхаб, помнишь? Я тебе сказал. Да. Вот, видишь, Ему вот обещали, да, ему обещали жить в роскоши и купить дом в Душанбе, именно в центре города, в центре страны, и в Панджикенте, где их семья живет, и купить дом в Дубае. То есть, получается, Абдурозик, по вашим словам, он обменял, так сказать, своего второго отца на эти квартиры, на эти дома. И не факт то, что эти люди это ему организуют. Не факт. Да, Абдурозик. Но если видел последнее видео, которое он добавил, он чисто, я не знаю, как игрушка там видео его сняли. Если ты видел, брат. Абдурозик, в любом случае ты меня увидишь. В любом случае у тебя там русский партнер есть, да. Эти деньги, если хочешь, мы можем тебе дать, купить тебе там дом в Таджикистане, квартиру тебе купить. Но, брат, поверь мне, эти люди до добра не доведут, поэтому, брат, мне кажется, ему нужно дать время подумать. Ведь у него еще маленький, по сути он маленький, его легко можно обмануть. Алло, слышно меня? Да, слышу. уже барон тут, нет? И нельзя было давать вообще моменты, чтобы какие-то люди с ним связались и находились больше одного дня. Понятное дело, что сейчас Абдурозик на хайпе, и каждый хочет вытащить ему выгоду, да? Вот. Очень, очень жаль, что так получилось. Очень жаль, что Абдурозик перешел на сторону денег, да, и оставил своего второго отца. Что могу сказать? Уже наши таджики пишут: Хазбик вперед. Вот Хазбик, он такой, какой он есть. То есть он никогда не говорил, что он меня любит, либо он такой, какой он есть. То есть он всегда говорил, что это бизнес, и остался бизнесменом. Да. Но у меня к Абдурозику была всегда любовь, и я никогда не думал, что он так может поступить. Но я все-таки до конца верю в то, что Абдурозик, он поймет свою вину и извинится перед обороном. Вот. Время покажет все, брат. Честно, не знаю. Так что, барон, тебе сил,
Не знаю даже, что сказать. Если я был бы вместо барона, я бы не смог бы вот так просто сказать, хорошо, типа, я домой. Я бы, наверное, не знаю. Даже не знаю, что я бы сделал бы. Вот мы тоже сидим, не знаем, что делать. Не, ну популярность, она вещь временная. Да, вот, правильно. Это вещь временная. Шурат барон тут, нет? Не, он дома. Дома. Так что вот так вот. Ребят, я на связи. Рад вас видеть всех. Все, на связи, брат. Если что, Барон, напишите. тебе терпения. Да, если что, могу быть свидетелем всех подтверждений. О, обязательно. Спасибо. Я-то все видел. Я видел отношение барона к Абдурозику, видел, как он к нему относится, как к своему сыну. И даже не могу себе представить, если даже барон во всем виноват, Абдурозик не может предать своего отца. Типа, надо как отец ему был, понимаете? Я не понимаю, как это можно так сделать. Короче, мне даже противно про это рассказывать. Ну да, вот, видишь. Салам алейкум. Салам Брат, алейкум. спасибо, что зашел в эфир. Да, вы что, Все, ладно, брат. Hey. Ина Бачако.